Под пледом клетчатым из плюша я у камина встречу вечер. Пусть за окном лютует стужа, ее суровый век не вечен. Трещат загадочно поленья, наполнен дом теплом уютным. В огне сгорают все сомнения, замедлили свой ход минуты. И словно нитью на запястье с душой повязать желаю мое придуманное счастье, которое переполняет. Шаги вдруг тишину нарушат. Войдешь ты в комнату, мой милый. Твой голос, что слегка простужен, напомнит мне, как я любима.